Ну вот и наступила долгожданная поездка. Корабль был красивым как никогда. Он, словно все эти годы, ждал и надеялся, что на нем скоро, в скором времени когда-нибудь поплывут. Да что уж там говорить, даже сам Нолан не знал, что когда-нибудь он вновь использует это судно. Молли и ее отец Нолан снова о чем-то разговаривали. Должно быть, они думали о предстоящем путешествии. Мэри и Арчи тоже что-то обсуждали. А тем временем Наоми направлялась к своему брату. Здравствуй, брат. Как дела? Из-за всей этой суматохи мы редко разговариваем. Может, расскажешь, как дела? Наоми, в принципе, все хорошо. Знаешь, я все это время так ждал этой поездки. И ради чего? Я не знаю, зачем нам вообще туда плыть. Еще Нолан ничего не поясняет. Странно все это. Согласна. Но из старых книг, которые находятся на этом корабле, я узнала, что в Китае очень даже красиво. Поэтому, может, это и не будет скучно. Брат и сестра перегляделись. Они словно вспомнили все, что они пережили за все время их жизни. Господи, какой отсюда красивый открывается вид. Была бы моя воля, всю жизнь бы смотрел на эти мелькающие острова. Какая красота! Эвани, это ты, извини, ты меня напугала. Я был сам в своих мыслях. Да ничего, Снежок, я тебя понимаю. На этом корабле такие завораживающие виды открываются, что невозможно оторвать глаза. Как думаешь, в Китае красиво? Мне кажется, что да. Я немножечко знаю про эту страну. Самое важное, что могу сказать, там очень интересная культура и очень добрые люди. Не понимаю, почему многие рыси не хотели туда плыть. Им больше нравится быть съеденными гепардами. И если хочешь узнать мою точку зрения, мне кажется, в Китае действительно красиво. Ладно, брат, я, наверное, пойду. Молли просила меня что-то помочь. Привет, Джексон. Что тебя привело сюда? Красивый вид, не так ли? Я не видом пришел любоваться, а сказать тебе кое-что важное. Твоя мать была самой лучшей львицей на свете. Она была мне не как подруга, а как родная сестра. Скажу честно, мне было сложно сдерживать слезы, когда Эва не сказала, что ее убили. Она была для меня всем. Я совсем ее не знал. Мне было всего 3 недели. Но что ты хочешь этим сказать? Ее уже давно нет. Снежок, сила дракона — это не шутки. Я уверен, Мэри рассказывала тебе, что она была его твоей матери. Так вот, когда мы прибудем в Китай, ты должен подойти ко мне, когда мы останемся наедине. Я должен сказать тебе кое-что максимально важное. Тут нас могут слушать, так как рыси повсюду. Пожалуйста, это очень важно. И, кстати, на днях я был у Айрона. И ты ведь знаешь его силу. Хорошо, Джексон, но к чему такая секретность? Я тоже рад, что мы друг друга поняли.